Всем привет! У многих бывает вопрос, из-за чего у меня скрипит мопед, скажем так. Ну, допустим. Тут уже не скрипит. Ну, короче, все думают, что это может быть надо менять сальники, допустим. Может быть что-то еще, но это все легко устраняется при помощи вот этой вот штуки. ВД-40. ВД-40 это жидкость, проникающая во все щели, тем самым смазывая все это. Устраняет скрип, вытесняет влагу, очищает. Там вроде даже защита от коррозии есть. Что же она еще там делает, я не помню. Ну, расклинивает все механизмы, которые заклинили. Давайте сейчас попробуем все смазать, абсолютно все сальники, все болты, где возможно не могут скрипеть. Давайте, я вот думаю, вот тут стоит смазать. Он у меня пыльный мопед, ничего страшного. Туда пшикну. Вот сюда вот пшикну. Вот она моментально просто проникает, потом это все протирается и все нормально. Так. Еще момент вот тут. Между амортизатором и маятником. Вот сюда вот можно побрызгать. Это тоже все туда проникает между щелей. Тут нет смысла, вроде бы как. Тут тоже. Давайте, ладно, брызнем все равно. Так, где еще можно брызнуть? Вот тут же с этой стороны. Вот сюда. Вот сюда. Так, где еще? Да, у меня он что-то пыльный, вообще ее давно уже не мыл. Просто сюда можно капнуть. Так, ну и верхние амортизаторы. Можно еще в амортизатор вон туда. Вон туда. Блин, потерял. Сейчас все обратно поставил. И просто так туда заливаю ее, жидкость эту. Они может быть помягче будет, может не будут. Не знаю, но просто так стоит залить. Так, и тут же, соответственно, тоже. Опа. О, подножку надо смазать. Так, ну я думаю, мы все места вроде прошли. Ну, вроде да. Давайте сейчас посмотрим, будет ли скрип или нет. Есть. Вот все, скрипа нету. Ну то есть сейчас покажу. Хоть обосрись, скрипа не будет. Надеюсь, я вам помог устранить скрипы на вашем мопеде. Также мне что-то там еще скрипело, но вот вроде бак об сидушку трет или сидушка об бак. Кому как удобнее. Это сейчас все дело я протру. Она такая же жирная, такие жирные следы оставляет от себя ВД-40. Но ничего страшного. Эта процедура нужна раз в месяц, может 3. Ну, разок за сезон брызните, он в конце сезона опять у вас начнет скрипеть. Это скорее всего. Потому что у меня так было. Так, ну все, палец вверх, подписываемся на канал. Пока-пока.